Это такое, по сути, это три, точнее, две песни и одно стихотворение, склеенные воедино. Называется она «Складень на Китеже». И она, собственно, вот как бы сочинялась таким вот как раз складнем. То есть сначала появилась центральная часть центральной композиции, потом все это обросло, стихотворение появилось, потом еще третья вещь написалась. И вот получилось какое-то такое с разных сторон осмысление вот этого мифа о Китеже. Ну, в общем, попробуем сейчас изобразить, посмотрим, что из этого получится. Потому что, еще раз говорю, тоже я ее последний раз довольно давно исполнил. Никуда до Литвы не деться, всех настигнет рано или поздно. Из-под лай, но подлинно и грозно, заболела Родина по сердцу. Уходи. Без меня под радугой грелся мой сосновый берег над Укрой. Без меня сыр-бор горел смоленский медно-красный на заре корой. Словно в капле смоляной бестонной дом мой спал, чужие видя сны, но едва коснись, и сердце вспомнит сны отца и аромат сосны. В зрелости или в старости или в детстве, в радости хмельной или в горе пьяном, Родина сурово и упрямо прорастет и заболит под сердцем, уходя сугубыми корнями с севера к заволжской стране. Вызрело другое завещание, семя материнское во мне. И вздымаюсь я ростком стажарым сквозь пожары, войны, пыль и гарь, где сентябрь и волны светло-яра, где свет яблонь, воля и сентябрь, и звенит щемящее наследство колокольцем в грозовой упряжке, словно солнце под моей рубашкой. Словно Китеж у меня под сердцем. Бережем
реки тянутся в небо, голубые глаза. Что понять не сумею, берега с берегу, где пахнет ломаным хлебом ледяная гроза. Ходил за клубочком с родины до народину, да за каждый узелочек рассыпал смородину. Реку проходил по ягоде просыпанной, а я проходил по черному небу ночному, по белому снегу в парном молоке, по красной крови на заре, за солнцем сосновым кустом янтаре, за звоном малиновым пульсом медовым в июне длинном, на святом сентябре. Смородины, да не устанет любить птица родина, матерь своих детей, звать, созывать синим звоном ключей. Тихим звоном ключей. Спасение, и провожали их лики печальные,
С разоренной земли к вознесению, скрыться с глаз окаянных урожих, обернуться заветной родиной всех живущим по слову Божьему, воссиять из глубин иконных. Сполонили поля травы сорные, но хранимо теплом материнским, пробудится зерно подозерное и пробьется на радость птицам. Родина галится, матушка черная, в лесу за Волгой право птичьи. Скидская стая, крыльца рубленые вечно, котлету готовый китиш. Скрыться с глаз, но остаться истинным, указуя дорогу ищущим всех оставленных на Святой Руси, окрыляя подонным кличем. Серебром ледяным ярко-призрачным третью тысячу зим разменяли. Будет день осьмы, я катать ночи, мир последним судом венчая. С далекой Акири, с мирной синекой, крылатым эхом, набатом крестным весть голубиная, свет глубокий, вздрогнут воды, и град в бликах солнечных станет будто по свету писанных, невредимым пред очи отчие, и обнажая обратные линии, выгнется мир в свой срок наизнанку, и кончится время, узнайте. Птицы вернутся. Сиянием горнего золотое письмо доречное, эхом дальним глубинного звона, да исполнится складень.